Легендарные чугунные печи-камины сербского производства. Арина большая, Арина маленькая, компании Гуччо. Отличается, как вы видите, наличием ножек и вставок керамических по бокам у большой модели. Очень мне всегда она нравится, я знаком уже с ней, наверное, с года 16-го. Коротенько о ее преимуществах. Углепластиковая ручка, понятно, чтобы не обжечься. Газоплотная дверца. Вы видите, да, регулировка подачи воздуха. Есть еще одна очень интересная опция. Смотрите, вот эта вот ручка позволяет вращать колосник для того, чтобы ворошить угли. Дополнительная защита задней стенки, вы видите, футирована вот этой чугунной плитой. На этой плите есть отверстие дожига вторичных газов. Отсекатель снабжен дополнительно вермикулитовой такой вот плитой. Сам отсекатель съемный, ремонтно-пригодный. Мне очень понравился. Уже отсюда вижу, что у печи есть возможность установки дымохода сзади. Да, вот он стыдливо прикрыт вот этим листом оцинковки. Ну, то же самое касаемо и Арины маленькой. В общем, классика с большой буквы К. Моя оценка твердая пятерка. Но я могу еще раз повторить свою любимую фразу о том, что эти и подобные им печи вы можете приобрести у нас в магазине Парк Горького по адресу город Бор, Советская, дом 7, корпус 3, а телефон 8 903 44 0808. Ждем вас.